Анечка, ты стоишь, что ли, да? Мышками стоишь, да? Нет, посмотрите, Аня стоит. Сама стоит, сама, да. Это что за звуки? Это что за звуки, Аня? Анютка, это что за звук? Ну? Да? Щеканчик. Анечка, ты уже стоять умеешь, да? И сколько ты так можешь простоять? А, скажи. Сколько? А? Привет. Да. Да, щеканчик. Что там? Анечка, ты себя видишь в зеркале? Нет? Или не видишь? Да, Анечка себя видит в зеркале. Опа. Да. Ой, да что ж там такое? Что ж там такое? Ну, поговорим. Ой. Ой, ну сколько восторгов, сколько восторгов. Да, что такое? Что, хочешь выпрыгнуть отсюда, да? Скажи, да сколько мне можно тут стоять? Хочу бегать. Не-не-не, вот этого не надо, вот не надо обсасывать. Не надо. Ой, ой, какие мы радости. Да. Ой, Анна. Да? А где Аня? Где Анечка? Ой, где моя куколка? Ой, ой. А? Ну что там такое? А что там такое? Что там такое? Что случилось? Ну что, ты обсасывать будешь ручки теперь не надо. А, ну не надо. Фу. Ой, ой, сколько радости. Аня. Да, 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 да. А где Аня? Зачем Аня обсасывает там что-то? Зачем? Ну что ты делаешь? Ой, да это кто? Кто там стоит? Маленький мохнатый малыш. Малыша. Аня. Аня. Анна, фу. Перестань обсасывать. Устали ножки, да? Устали ножки? Аня, что такое устали ножки, да? Да? Стали наши ножки бежать по дорожке. Малыша. Опа! Ой, ударился. Ну давай ручки, давайте. Ну-ка, садимся. Даже наш бампер не помог. Ну что такое? Анечка, иди сюда. Ладно, иди сюда, моя.